Що ж, як ми обіцяли, магія все ж таки звершилася. І от зараз на дивані біля моєї колеги Юлії Дунаєвської сидить Фелікс Редька, організатор стендапу під відкритим небом, який відбудеться вже зовсім скоро, а саме коли, а саме 20 серпня. А саме Сподіваємось, завтра? Саме завтра. Так. <реш> Фелікс, магія. Ми тебе дуже раді бачити в да, нашій студії. Дякую, що прикинувся. <реш> Ух ти, прямо. Завитав до нас так рано. Спасибо, что не опоздал. Расскажи, пожалуйста, про стендап под открытым небом. Просто ну уже давно проводили стендапы в разных там закладах. О, до речь ось фиша, потому что расскажи, расскажи про стендап под открытым небом. О, да, речь вот такая фишка. Да. Да. Почему такой формат? Вот лето. Лето жарко, наверное, завтра будет очень надеяться. <laughs> вот. И просто увидели, что есть в Сумах площадка. Они там привозили несколько групп, там, Марию Чайковскую, Анатольевича. мы заметили, обратились. Дело в том, что в других городах, в Днепропетровске, в Киеве практикуют. У них там есть какие-то бары на крышах специальные, приспособленные для концертов. Мы тоже хотели провести какой-то определенный open air, просто раньше не было какой-то площадки. А вот она появилась. Мы обратились к организаторам, к администрации. Они согласились, вот, в общем, встретились и договорились за 20 число. Позвонили комикам, собрали концерт, и вот завтра будем шутить. Угу. А, я не хочу тебя засмучивать, а там просто по прогнозам, сынок, таких да, завтра буду в да. раза. Это все фигня, там написано можливо. Да, и она в 18.00, а вот у нас концерт на 20.00 начнется. То есть все в порядке, если кто купил билет, в 19.30 собираемся, там уже не будет. Плюс мы, как бы, организаторы, мы заморочились, мы быстренько поменяем веру, если что, обратимся в язычество и попросим Зевса или кто там вообще этим всем управляет. В общем, ну мы договоримся, у нас номер есть, поэтому все будет в порядке. Не переживайте. Mm -hmm, точно. Феликс, кто будет выступать? Скажи. Вот, если ну, небеса на нас не разгневаются после чего-нибудь Вот, будет выступать на а самом после деле... после выступления не будут небеса гневаться на вас? Нет. Обычный Может не быть, администрация университета Киева или, я не знаю, правоохранительные органы. Да, не цензурщины да, со сцены центральной улицы. Ну, а так все будет в порядке. А, так вот, кто так, выступает? Чекай, про нецензурщину. Вы же проводили черный стендап. Вам... Ну, мы же не проводили его прям вот, что вот слышали бабушки не возле Макдональдсовой. теперь Зевса надо. Да все будет нормально. Я так... Че вы? Не парьте. Ты уже сегодня начинаешь жертвовать? Да, я сегодня просто все переживание сегодня пройдет, а завтра будет хорошо. Вот, так вот, выступают. У нас мы привозим пять ребят из телевизионных проектов. Это Максим Коновал, победитель стендап шоу на новом канале, победитель Рассмешокомика Антон Тимошенко, из лиги смеха Денис Голышев и вот двое ребят из столичных клубов это Егор Шатайло стендап тайме за стендап Алексей Ральников плюс будут выступать трое Сумчан uh -huh. а кто будет Сумчан выступать Женя Лубинец вот он у вас иногда в стендапах mm -hmm. появлялся и приходил даже на эфиры. Вот будет Ярослав Зинченко. Это ну, сумчанин, просто он учится в Харькове. Вот на лето, так сказать, приехал тут uh, к маме mm -hmm. <laughs> и затесался к нам в стендап. Uh, удачно можно даже так сказать: затесался к нам в стендап. И Илья Глущенко. Вот. До речі, стосовно ранкового стендапу, що... До речі, стосовно вже <рес> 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 Ні, ні, просто <рес> згадали. Я теж хочу зараз ще раз в присутності Фелікса нагадати вам, що в нас є ранкова рубрика, яка виходить у нас щодня в ефірі нашої програми, яка називається ранковий стендап і Фелікса, ви бачите, не лише на цьому дивані, а й часто він теж розповідає свої історії. І тому сьогодні ми разом з Феліксом вам презентуємо її оновлений варіант. І ми сподіваємося, що теж. Нові стендапи вам будуть до смаку. Розкажи, будь ласка, про свою практику. Чому ти не виступаєш чому я не вист... Та нет, ну, Я я виступаю просто ну на своїх концертах. Вот когда концерты, я всегда ведущий, а этот чуть-чуть как-то нелепо выглядит, когда ведущий.. А сейчас выступлю я, и сам себя объявил, выступил, потом такой, все, я выступил, дальше ведешь. То есть я как бы пишу, выступаю там на открытых микрофонах, на различных других стендап-концертах. А вот когда концерт сам подходит, я выбираю лучшие шутки, и я уже их вставляю между комиками, так сказать, расслабляю публику после предыдущего и перед следующим комедиантом. Ведущий позволяет просто, так сказать, как специально горячему шоколаду подает воду для того, чтобы рецепторы постоянно обновлять. Вот я – это вода. Я рецепторы зрителя обновляю постоянно. Так, скажи, ты рас рассказывал, что, возможно, что-то будет по поводу нецензурщины. Это будет стендап? Стендап такой, как есть. Мы не для... отходим от какого-либо жанра. То есть абсолютная свобода <laughs> мыслей и... То есть, да. возможно, будет и черненького немного. Не, ну да, конечно, просто я попросил ребят, чтобы это было там, ну, не прям чересчур. Ну, мы так подбирали комиков на самом деле, что там никого все воспитанные из. Воспитанные люди, да? Ну, да, они, в принципе, Совершие все семьи. комики, воспитанные люди. Но мы подбирали таким образом, что никто из ребят, ни приезжих, ни наших, ни там, ну. У них нет славы, таких вот прям жесткачей. У них у всех очень чистый юмор. Тоже Максим Коновал, тот белорус, там я не знаю, белорусы прекрасные люди, у них там вообще. Матюк сказать со сцены, Боже упасите. То есть, но при этом у него очень сильный материал. Не зря же он выиграл стендап-шоу на новом канале. Поэтому где-то, может, словцо или какая-то там тема, конечно, будет, но в целом это. В, цел, в целом все равно этот стендап будет намного чище, чем все предыдущие, а уж тем более чем черный стендап. Ну, в общем, если вдруг чего, маму привезти можно сказать. Вынес, да, что, что да, у вас там все взрослые люди. Хорошо. Да. <laughs> uh, ты так сказал про черный стендап, просто тоже mm -hmm. рассказывал, анонсировал вот в эфире нашей программы. Какие у тебя впечатления? После <laughs> черного <laughs> этого, стендапа, так. да, очень кайфово, на самом деле, все прошло. но Мы переживали, как это будет воспринято публикой. Ну, все было очень и очень даже хорошо. Ну, мы, во-первых, не то что переживали, как будет воспринята публика, мы понимали, что анклав, цена билета, она как бы располагает к тому, что, э, ну, скорее всего, это очень такая юная публика, может, там 18-20 лет. А благодаря тому, что пришли очень взрослые люди, там, то есть 25-30, у нас там сидел, сидел какой-то упра управляющий одного из департаментов областной рады, вот на ним там тоже пошутили, так было очень весело. Комик, комик просто сидел, он, ну, он же не знает, кто это, а это там как бы один из э, высокопоставленных чиновников. А он что-то сидел, там разговаривал, там и комик его приследил, говорит, что ты сидишь, пиво пьешь. То есть, а я потом говорю, тебе уезжать в Киев, конечно, Денис, а надо еще потом работать. Ну, пока не Нет, ну, нет ну конечно, нет. То есть человек сам посмеялся, и все, ну, все было очень камерно, атмосферно. И благодаря тому, что публика взрослая пришла, это не выглядело на какое-то очень э, по пошлое мероприятие, которое там построено сугубо на каких-то э, пошлых шутках, ниже пояса. То есть, во-первых, парни подобрали такой юмор, что он был не просто вот как бы сам мат веселил, а там была просто мысль такая крамольная которая возможно просто там с экрана или со сцены какой-то ты не скажешь потому что многие люди там воспринимают у как это в этом вообще можно шутить ну а во-вторых то есть это все было все равно в каких-то рамках рамка качественного юмора это в первую очередь было и благодаря аудитории и артистам все прошло очень на ура и я уверен что многие поставят плюсик возле этого мероприятия запомнят или крестик. Мнізиться що... інтерпретувати не зовсім зрозумі. Мізється, що після е, завтрашньої події, яка відбудеться під відкритим небом за будь-якої погоди, я думаю, що теж всі поставлять е, е, велике там накриття, якщо що є. А, накрит... а, Ми то, там постараємося як то еще накрити людей, целофаном. <риклад> людей <риклад> целофаном. Приходьте. На жаль, час наш ефір не дуже дуже, -дуже обмежений. Ми ж хочемо ще й показати оновлену рубрику ранковий стендап. Так Фелікс, поэтому проанонсируй так. Коротко нашим зрителям еще раз. Что Ш будет Ш завтра? Да, да, друзья, все, что ты хотел, завтра в э, 19:30 э, стендап под открытым небом лучшие стендап комики Украины. И дождь нам будет ни по чем, если он начнется. Э, мы все решим, все будет в порядке. Да, приходите, там, в общем, есть входные билеты. Еще за столиками, к сожалению, нет, но. Вы будете стоять под навесом, если что, и будете показывать пальцем на тех людей, которые купили билет за большие деньги и смеяться над ними. Отлично. Вот такая вот рекомендация. Ну а просто сейчас переходим мы до нашей наступной рубрики ⁇ Ранковый стендап ⁇ Всем привет, меня зовут Сергей. Сейчас будут мои шутки. Вот, знаете, работать в колл-центре очень сложно, потому что иногда звонят реально тупые люди. Вот моему другу позвонил один раз женщина и говорит: "Здравствуйте, банкомат съел вашу карточку. Вы подумайте, что здесь такого? Но ну, мой друг работает в МТС. Но парень не растерялся, он говорит: "Ну попробуйте звонить из банкомата". Вот. Знаете, сейчас очень-очень много разговоров о том, что спецслужбы мониторят наши переписки в социальных сетях. Вот, знаете, мне не страшно, что кто-то будет читать мои переписки. Я же и так в отношениях. <плодисменты> спасибо, спасибо, спасибо. Вот, в детстве есть одна страшная штука. Вот, всегда пугает, когда остаешься один в квартире. Голову посещают жуткие мысли. Вдруг соседи вернутся и спали, что я ворую их телевизор. <плодисменты> Это очень странно. Да. В детстве есть другая странная вещь. Например, очень странно то, что ты намного ниже других людей, да? И многие тебя просто не замечают. Вот когда я был маленький, я был настолько маленького роста, что однажды мои родители написали заявление о моей пропаже, когда я просто встал за вентилятор. Да? Хорошо, что я не встал перед, а то бы меня сдуло. Не то чтобы я был прям очень маленький, но карлики приходили к нам в гости, чтобы поднять себе самооценку. Вот, знаете, я заметил такую вещь, что мир животных он очень несправедлив. Ну, реально, хорошо, если вы бабочка или там какой-то белый конь красивый, вас котируют, там ставят на заставки девочки, э, печатают на тетрадках. А что если вы навозный жук? Ну серьезно, почему в сказках никогда принцы не приезжают на навозных жуках? Рапунцель, рапунцель, я прибыл, чтобы спасти тебя от дракона. Она такая: что за вонище! Дракон! Дракон! А ну сожги его! Вот. Спасибо за внимание. Ну що ж, ми нагадуємо, що щойно в нас в гостях був Фелік Середь, який проанонсував нас гостей пішов Феліксреть, який про <гум> Подія, яка відбудеться вже завтра. Стендап під відкритим небом. Тому долучайтеся і насолодіться хорошим та гарним гумором. І проведіть вечір в хорошій компанії. Ну а зараз гумору не обіцяємо. Обіцяємо лише актуальну інформацію, тому що новини на часі. Тож передаємо слово нашим колегам з інформаційного відділу.